После того, как вы хорошенько пропарились, прогрелись в бане, что нужно сделать? Охладиться. Для этого замечательно подходят обливные устройства. Ну и вот, собственно, на Баняфесте компания Everest нам показывает как уже известные обливные устройства, так с новой декоративной сеточкой Gold. Ну и вот новинка — облицовка деревом. Ну, собственно, под наши всеми любимые деревянные бани, парные. Все так аккуратно, симпатично, дорого и замечательно. Соответственно, из чего они сделаны? Это нержавейка, полностью внутри нержавеющий корпус, кронштейн к стене. Открыли, и холодный душ вам обеспечен. Плюс такого рода обливных, неважно, по сути говоря, дело какого производителя, но в частности возьмем эти. Потому что у нас нету вот этого механизма переворота, когда нам непонятно, где встать. То есть надо встать здесь, чтобы на нас вода упала, здесь, чтобы на нас вода у нас на голову упадет, на плечи, на спину. Ты подошел под него, встал и окатился холодной водичкой. Собственно, это крайне удобные штуки, еще и при невысоком размере потолка. То есть спокойно, высота потолка 2,20, можно спокойно ставить, переворота нету, ничего не цепляет потолок. Большинство людей спокойно подойдут, встанут и будет в кайф. Ссылка на эти штуки у нас в описании под роликом. Заходите, смотрите, в магазинах они тоже уже есть. Будем очень рады.